Я думал, это поезд стучит по рельсам, но почему-то звук шел изнутри, прямо из черепа. Последний вагон ночной электрички. Время где-то ближе к часу ночи. Все вышли на предыдущий. Теперь я тут один. Станция пролетает за окном. Пустая платформа. Звук колес по рельсам такой монотонный. Обычно я люблю эту тишину после рабочего дня, но сегодня что-то не так. Сначала я подумал, что это просто усталость. В голове звенит, или вагоны стучат. Такой легкий, ритмичный стук, будто костяшками. Но он не извне, нет, он внутри, прямо тут, за ухом. Тише, тише, потом сильнее. Тук, тук, тук. И он не останавливается, когда поезд замедляет ход. Только я и этот стук. Тук, тук, тук. И вдруг очень тихо, почти шепотом, прямо у виска. Ты ведь слышишь? Вагон въезжает на очередную станцию. Свет тусклый, ни души. Стук усиливается. Чувствую его, как пульсацию. Поднимаю телефон, включаю камеру, смотрю в темное стекло. Мое отражение. За ним мелькают огни станции. И вот в этом отражении мои губы медленно, беззвучно, но так четко проговаривают что-то. Я не двигал ими. Мои глаза в отражении были чужими.